сделали мне проблемы, вы, пацаны, не бежайте, проблемы буду делать вам я, понимаешь? Потому что, блядь, если вы поняли, блядь, что я не за мной не слеплен, блядь, понимаешь? И за мной, блядь, полгорода пойдет, понимаешь или нет? Ну я не знаю, про что тебе честно. блядь, нет, Ну что мне, блядь, сейчас собирать, блядь, братву и отлавливать Ну, блядь, пойми меня правильно. У меня пацаны ждут, он только нахуй звонка Саня. Я тебе говорю, твоих малолеток сейчас поразрывают нахуй. Я если сейчас возьму пару человек, блядь, то просто, блядь, даже контроля больше не будет виниться. Дядя, а я сделаю новый дорожный контроль, если я потеряю работу. И Саня, ты у меня уже работать не будешь, понимаешь? Ну тут, блядь, вы меня правильно, на. Саня, либо, едет. либо мы находим компромисс, блядь, и решаем вопрос, либо, блядь, война в Я хочу решить по-нормальному. Я не хочу, блядь, ездить с пацанами и искать, блядь, бар, блядь. И задавать вам такие же вопросы потом, блядь, как вы задаете сейчас всем нам, блядь. Понимаешь? Саня, я понимаю, ну пойми, ну я не могу за всех решить, ты понимаешь? Я не могу за всех не, решить. Не, я, не не я не могу переубедить, раз, понимаешь? Что, я сейчас взял, блядь, пару человек и подъехал, порешал, блядь, вопрос. Слушай ну, что блядь, это большое село. Дружь. Ты знаешь, блядь, не меньше меня. Понимаешь? Ну, как я круглый. понимаю. Шарик круглый. Я понял. Я... я же тебе говорю, что я не могу... Я за... никому не, не угрожаю, но просто, блядь, если кого-то поймаю, я тебя, буду отбивать, блядь, налево-направо за такую хуйню.